можно гореть в темноте, на одной широте, долготе, утопать в окружении стен и кричать: я уже не из тех. Ну сколько можно гореть в темноте, на одной широте, долготе, утопать в окружении стен и кричать: я уже не из тех. Пора бы взяться за руки и подняться ввысь, там столько разного, и это главный приз. Ты сможешь быть собой, ты крепче держись. Быть может, это удача, и ты выбрался за борт, и ты больше не в клетке. Ты там, где радость, но это все в мечтах, в воображении. Ну сколько можно гореть в темноте, на одной широте, долготе, утопать в окружении стен и кричать: я уже не из тех. Ну сколько можно гореть в темноте, на одной широте, долготе, утопать в окружении стен и кричать: я уже не из тех. Ну что же будет дальше? Ты уже не мальчик. Сколько еще будешь ты придерживаться фальши, говорить о том, что уже достиг, не думать о дальнейшем пути? Твоя звезда еще в небе, но ты не видишь, не понимаешь, как далеко еще идти к ней, пробираться, ползти через ямы и горы. Но у тебя пока есть время, ты очень молод. Ну сколько можно гореть в темноте, на одной широте, долготе, утопать в окружении стен и кричать: я уже не из тех. Ну сколько можно гореть в темноте, на одной широте, долготе, утопать в окружении стен и кричать: я уже не из тех.